Раз, раз. Судьям приступить к проведению соревнований. На ковре номер 1, гильем номер 1 будет бороться в весовой категории 65, 78 и 70 килограмм женщины. Гильем номер 2, ковер номер 2, весовые категории 71 килограмм, 86 плюс 86 и 52 килограмма женщины. Через 10 минут начало соревнований. Судьи, пускай выходят. Через 10? Просьба всем спортсменам пройти в разминочный зал. И все, он сделал. Прямой. Вон там. Никит. Я не знаю, я тебе сказал, я работаю в мире. Как ты мир сказал? Нет, тут 2 такая.
Вот я отпраздную, да? А у кого? Его сейчас куда мне? Сейчас мне нужен телефон. Ну, отправь, напиши мне. Раз. На ковер номер 2 приглашаются Рахимов и Галимов Булат. Весовая категория 71 килограмм. Елем номер 1 вызывается борцы весовой категории 65 килограмм. Навзадах Приказ. Зиезада Мумин. Приготовится Ибатов Тимур, Вахидов Халид. Вахидов. Судья Рахимов приступить к проведению соревнований. Судьи, выйдите на ковер, приступить к проведению соревнований. Пока мы вас ищем. У меня пиджака нет. Давайте найдем. Мы его возьмем. Пока. А кто объявлять не тоже не так просто, блин. Объявлять тоже человек должен знать, как объявлять. Сейчас круговые пойдут. Объявлять тоже. А объявлять кто будет? Когда садится, объявлять. Объявлять должен тот, кто понимает что. Пиджак ему. Пиджак. Да? Был вариант, у меня нет. Дай вот, садись, все. Lá, espaço, né? Toda vez que eu Не-не-не, они протокол на входе скажи протокол. Хушаков, Заби, подойдите к судейскому столу. Подойди, пожалуйста. Забибуло, сюда подойди. На ковер номер 1 готовится весовая категория 65 килограмм. Нурзода Ферзун, Зиозода Мумин. Весовая категория 71 килограмм. Приглашаются на ковер Рахимов, Галимов Булат. Приготовится Ибатов Тимур, Вахидов Халид. Ну давайте быстрее. Сейчас, да.
Ковер номер 2. Работает судейская бригада. Лавунчаев Рустам Фахриддинович, судья международной категории. Рахимов Сарбон Адинабекович, судья международной категории. Мазаев Александр Владимирович, судья международной категории. Судейская бригада для татами 1. Ушаков Бахтафуз Бахтибек, судья международной категории. Туйчиев Хайреддин Фазлидинович, судья всероссийской категории. Авазов Шерали Амрибекович, судья всероссийской категории. Судьям приступить к проведению соревнований. Татами номер 1, весовая категория 65 килограмм мужчины. На ковер вызывается Шарипов Курбонахи, Тверь, Тачаев Игорь, Самара. Судим приступить к работе. Татами номер 1 повторно вызывается Шарипов Курбонахи, Тверь, Тачаев Игорь, Самара. Рахимов и Галимов. На татами номер 1 повторно вызывается Шарипов Курбонахи, Тверь, Тачаев Игорь, Самара. Шарипов Курбонахи, Тачаев Игорь.
На первом татаме выиграл чистым броском Шарифов Курбанов. Первый татами вызывает Амирбекзода Оятулло Тимухаев Малик. Повторно вызывается на первом татами Амирбекзода Оятулло Новосибирск, Тимухаев Малик, Татарстан. Повторно вызывается первый татами Амирбекзода Оятулло Новосибирск, Тимухаев Малик, Татарстан. Дополнительное время. Второй ковер. Амирбекзода Оятулло Новосибирск, Тимухаев Малик, Татарстан. На первом татами приготовится Рафиков, Нурмахмад, Казань, Джаборзода, Зиёвидин, Нижний Новгород. Замечание угловых спортсменов Тимухаеву Малику.
выиграл Галимов. Победил Галимов. Татарстан. На Гелим-2 приглашаются Ибатов Тимур, Татарстан, Вахидов Халид, Тверь. Приготовиться Лахтин Даниил, Татарстан, Абдуллоев, Чувашия. Стоп. Ибатов Тимур и Вахидов Халид. Да, я так и говорю. Ибатов Тимур, Татарстан, Вахидов Халид, Тверь. На первом татаме дополнительное время Golden Score. پنج کیلو همدیاران عزیز می رویم حالا برای معرفی جفت نو ساشدوخ کنجاев پهلوان از قزان بر مقابل رمضان اسخانov کشتین میگیرد. و نبرد پهلوانان پهلوان از کراسنودار بر مقابل پهلوان تاتارستان رمضان اسخانov دو پهلوانی که میان یکدیگر گشتین دارند در تاتام رقم 1 و سایچو کنجاев این تاجیک تبار است. حالا
و دوستان عزیز چون ما از تالار ورزشی بطری شهر قزان برای شما مستقیما گزارش داده سعیدشاه شده. کنجاєв پهلوان تاجیک تباره که قزان را معرفی میکند بر مقابل رمضان اسخانов پهلوان تاتارستان که اصلا چشن تبار است که میان همدیگر گشتین دارند. این گشتین هم در وزن 65 کیلو نبرد پهلوانان ادامه دارد و حالا داور مرکز امر برای گشتین گرفتن آنها صدا کرده است و گشتین آنها با برابری قواها ادامه دارد. ببینید حالا ببینید اینجا بسیار حالت عجیب از جانب رمضان بود و رمضان دائما در هجوم است. این پهلوانی که با یک تگ سفید و حالا کمربند سیاه در میدان است. بله پهلوان است که و این پهلوان چون برای ما ابراز میکنه که در چمپیونات تاتارستان مقام دوم را کسب خیلی عالی بود. بدن را شاید برای او هدیه کنند، لااقل برای بدن هنرش شایسته بود. این پرتاب ها از جانب رمضان است، رمضان اسخانov. جایزه‌دار چمپیونات تاتارستان محسوب میشد. گشتای برگشت رمضان. رمضان از شهر نابرجنی چلنی است. این پهلوان بله در گشتن جدا حالا این پرتاب های پای در پای رمضان اسخانov را دست بالا میکند و به مرحله نوبتی میرود. دوستان عزیز Татами номер 1 вызывается Рафиков Нурмахмад Жаборзада Зиаудин. Повторно татами номер 1 вызывается Рафиков Нурмахмад Казань Жаборзада Зиаудин Нижний Новгород. Рафиков Нурмахмад. Синим кимоно Жаборзада Зиаудин Нижний Новгород. В схватке победил Вахидов Халид, Тверь.
На Гелем приглашается Лахтин Даниил, Татарстан, Абдулоев, Чувашия. Приготовится Ларюков, В Татарстан. белом кимоно зарабатывает оценку Бадан. Амонов. Спортсмену в синем кимоно объявляется замечание за последний день борьбы в бою. Ковер номер 2. Оценка Бадан в белом кимоно. Лахтин Даниил, Татарстан. Абдулоев, Чувашия. Оценка Павлов спортсмену в синем кимоно. Спортсмену в белом кимоно объявляется замечание по ГОИ. Главный судья подойдет к первому татами. Досрочно победил Лахтин Даниил, Татарстан. Приготовится Ларюков Дмитрий, Татарстан. Амонов Саидамон, Москва.
Татарстан, Амонов Сейдамон, Москва. Досрочная победа Ларюкова Дмитрия, Татарстан. На гелим номер 2 приглашаются мужчины, весовая категория 86 килограмм. Назаров Гарафами, Татарстан, и Саконев, Москва. Татами номер 1 победу одержал Джабор Сотазгелов из Нижнего Новгорода. Приготовятся Назаров Хакназар и Шканев Сергей, Самара. Повторно на ковер номер 2 приглашается весовая категория 86 килограммов Назаров Гафарами и Саконев, Москва. Приготовятся Назаров Хакназар и Шконев Сергей, Самара.
ковер номер 2 приглашаются мужчины 86 килограммов. Назаров, Гафарами и Саконев. Москва. Ковер номер 1. Женщины 70 килограмм. Очилова Инобат, Татарстан. Зинатулина Марьяна, Татарстан. Минутку, минутку. Назаров. Назаров, Гафарами. Угу. И Саконев. Вот. Называем Назаров, Гафарами и Саконев, Москва. Досрочную победу одержал Саконев, Москва. На татами номер 1 повторно вызывается Очилова Инобат, Татарстан, Зинатулина Марьяна, Татарстан. Спортсмен в белом кимоно Очилова Инобат, Зинатулина Марьяна. На гелем номер 2 приглашаются Назаров Хакназар и Шканев Сергей, Самара. Приготовятся женщины 52 килограмма. Чекалина Анастасия, Татарстан, и Руднева Елизавета, Татарстан. Назаров Хакназар Спортсмен в белом и кимоно. Шканев Сергей. Шканев Сергей. Победу одержала чистым броском Очилова Инобат, Татарстан. Поправка Зинатулина Марьяна, Татарстан. На татами номер 1 приглашается Гришина Людмила, Дзержинск, Очилова Хадижа, Татарстан. Досрочную победу одержал Назаров Хакназар, Республика Таджикистан.
На ковер номер 2 приглашаются Чекалина Анастасия, Татарстан, и Руднева Елизавета, Татарстан. Женщины, 52 килограмма. که آمادگی خوب دیده است نصیب او گشت. همدیاران عزیز ما را همراه باشد. ما از نبرد میرزا جمعی رمضانوف هم برای شما پیشنهاد خواهیم کرد. و این لحظه پهلوانان دختر روی صحنه آمده ایستادند و از مراد علی احترام را خواهش میکنم که این بانوان را برای بینندگان معرفی کرده باشند. Чекалина Анастасия и Руднева Елизавета. Татарстан. یکی از بانوان جوان گشتین میگیرد. خطیچه 15 ساله پهلوانی که یک تگ کبود بابر کرده است تاجیک تبار است و مقیمی تترستان از سالهای دراز در اینجا زندگی میکنه. شد در اینجا هم تولد شده است. بله خب و تاجیکستان را معرفی میکند. لودمیلا گریشنا باشد. لودمیلا گریشنا با یک تکی سفید. خب اکنون میرویم با نبرد بانوان که اینجا هنرنمایی کاتیچه رو میبینیم که چگونه است. اطراف رقیب چرخ میزند با یک تگ کبود. همگی 15 سال دارد. حالا ببینید با یک شجاعت بر مقابل رقیب قد بلندش حرکت میکند. اوه لودمیلا هم خیلی خوب گشتین میگیرد. کاتیچه را زمین میافتاند ولی افتادن ها با سراپا آوردن پهلوانان اونقدر امکانیت ندارد. دوباره میرود. کاتیچه هجوم میکند. در مقابل رقیب دائما در هجوم است و پیوسته هجومی او برای رقیب است. میرود. این هجوم هایی که خطیچه کرده ایستاده است من فکر میکنم که خونی تاجیکانه او این لحظه ها به جوش آمده است و نو بسته از آن است. نو بسته از آن که امروز هر کجایی که به سر میبرند ولی همان هویت بلند ملی در تاجیکانه دارند. نه اینجا خطیچه اشتباه خواهد کرد که او را به پشت میبرد. خب باید احتیاط باشد. ببینید مربی او از کنار اشاره میکند برای داشتن فاصله نزدیکتر. بله و در اینجا خطیچه نیز قریب بود به یک خطاگی جدی رو میداد و توانست. شما میدونید که گوش کنید در جایی که بانوان گشتین میگیرند خطیچه 15 سال دارد. خواهید نخواهید 30 سال در گشتین هم نقشی کلان بازی میکند. قدری که جوسه بزرگ خطیچه رو ما میبینیم گمان میکنه شاید نفرانی باشد 17-18 بالا او را دانند ولی این بانو هنوز هم جوان است. اگر امکانیت باشد با ما هم صحبت میشد بعضا حالتو ما از پرسان میشدیم درباره گشتینش. هرچند که در اینجا باخت که لودمیلا در اینجا بر مقابل و من فکر میکنم که این اشتراک یا این قوازمایی در میدان برای خطیچه خود یک غالبیت است زیرا که در این سن و سال با مقابل رقیب خود به صحنه برآمدن برای او یک با فکرم خواهر بزرگش یا اپاش میگویم و هم گشتین خواهد گرفت. در این گشتین ما هنرنمایی او را خواهیم دید که چگونه مبارزه. Nurzoda Ferzun, Ziyozoda Mubin. اکنون Kinjayev, Sashtoshov, Islanov Ramzan. Nurzoda Ferzun, Ziyozoda Mubin. Победу одержала Руднева Елизавета, Татарстан.
Гелем номер 2. Мужчины, 71 килограмм. На ковер приглашаются Рахимов и Ахмадов Ульянов. Приготовиться Галимов Булат и Вахидов Халид Тверь. Спортсмен в синем кимоно объявляется за Михаила Гори. Повторно на ковер номер 2 приглашается Рахимов Махмудчон и Ахмадов Ульянов. Рахимов и Ахмадов. Бадан спортсменов в белом кимоно. Второй ковер приготовится Галимов Булат, Татарстан, и Вахидов Халид, Тверь. На татами номер 1 приготовится Кинжаев Исханов. Спортсмен в белом кимоно, оценка Павлов. Победу одерживает Нурзада Ферзун. На татами номер 1 вызывается Кинжаев Казан, Исханов Казан.
Кинжаев, Исханов. Татами номер 1 приготовится Муродов, Абдусамад, Шарифов, Курбанахи. Спортсмен в синем кимоно оценка Павлов. Павлов, спортсмен в синем кимоно. Победу одержал Исханов Рамзан. Татами номер 1 вызывается Муродов Абдусамад, Казань, Шарифов, Курбанахи, Тверь. Приготовиться Олимов, Олимджон, Казань, Акобиров, Имамали, Казань. В белом кимоно Муродов Абдусамад, Казань. В синем кимоно Шарифов, Курбанахи, Тверь. Досрочную победу одержал Рахимов Бахмутчев. На ковер приглашаются Галимов Булат, Татарстан, Вахидов Халид, Тверь. Приготовиться Лахтин Даниил, Татарстан, Амунов Сейдамо, Москва. Замечание спортсмена в синем кимоно. Итак, Галимов Булат, Татарстан, и Вахидов Халид, Тверь. Замечание спортсмена в белом кимоно. Приготовиться Олимов, Олимджон, Казань, Акобиров, Имамали, Казань.
Победу одержал Шарипов Курбанашвили Тверь. Вызывается на первом татаме Олимов Олимджон, Акобиров Имамали. Олимов Олимджон, Казань, Акобиров Имамали, Казань. Приготовится Муминов Сунатулло, Чомахмадов Фарход. Первый татам. Может, опустим камеру? Сейчас посмотрим. Красным белым кимоно зарабатывает оценку Павлов. Спортсмен в белом кимоно Муминов Сунатулло Тверь. Спортсмен в синем кимоно Чомахмадов Фарход, Казань. Приготовится Тимухаев Гадоев. Тимухаев Малик Гадоев Далер. Спортсмен в синем кимоно замечание бои. Досрочную победу одержал Вахидов Халид, Тверь. На ковер приглашаются Лахтин Даниил, Татарстан, и Амонов Сайдамон, Москва. Приготовятся Абдулоев, Чувашия, и Ларюков, Татарстан. Замена судей. Итак, приглашаются Лахтин Даниил и Амосов Сайдамон.
Досрочную победу одержал Лахтин Даниил, Татарстан. На ковер приглашаются Абдулоев, Чувашия, и Ларюков, Татарстан. Приготовятся мужчины 86 килограммов, Назаров, Гафарами и Насреддинов Шамиль, Татарстан оба. На первом татаме честную победу одержал Муминов Суматло Тверь. Татами номер 1 приглашает Тимухаев, Мали, Татарстан, Гадоев, Далер, Казань. Ковер номер 2 повторно приглашаются Абдулоев, Чувашия, и Ларюков, Татарстан. Партнер в белом кимоно Тимухаев, Мали, Татарстан. Партнер в синем кимоно Гадоев, Далер, Казань. Гадоев, Далер вызывается. Ковер номер 2 приглашается Абдулоев, Чувашия, и Ларюков, Татарстан. Ковер номер 1 повторно вызывает Гадоев, Далер. Итак, ковер номер 2 Абдулоев, Чувашия, и Ларюков, Татарстан. Победу чистым броском одержал Тимухаев, Мали, Татарстан. На татами номер 1 приглашает Мухабатов, Масуми, Тверь, Нидоев, Сурбон, Казань. Повторно вызывается на татами номер 1 Мухабатов, Масуми, Тверь, Нидоев, Сурбон, Казань. Досрочную победу одержал Ларюков, Татарстан. Смена судей. Повторно вызывается Нидоев, Сурбон, татами номер 1. Гелем номер 2. Мужчины, 86 килограммов. На ковер приглашаются Назаров, Гафарами и Насреддинов Шамиль, оба Татарстан.
Повторно вызывается татами номер 1 Недоев Сорбон, Казань. Весовая категория 65 килограмм. Ковер номер 2 приглашаются Назаров Гафарали и Насреддинов Шамиль, Татарстан. Приготовятся Саконев, Москва, и Шканев, Самара. Татами номер 1 повторно вызывается Недоев Сорбон, Казань. Повторно татами номер 1 вызывается Недоев Сорбон, Казань. За неявку участника победу одержать Мухаббатов Масуми Туин. Мужчины 86 килограммов. Ковер номер 2. Приглашаются Назаров Гафарами и Насреддинов Шамиль, Татарстан. Татами номер 1 приглашает Джаборзода, Зиодин, Нижний Новгород, Кадоев, Умиджон, Москва. Спортсмен в белом кимоно Джаборзода, Зиодин, Нижний Новгород. Спортсмен в белом кимоно Гадоев, Москва. Итак, ковер номер 2. Назаров Гафарами и Насреддинов Шамиль, Татарстан. Приготовится Саконев, Москва, и Шканев, Самара. Первым татами приготовятся женщины 70 килограмм. Училова Инубат, Татарстан. Задворного Ксения, Татарстан. Досрочную победу одержал Насреддинов Шамиль, Татарстан. Ковер номер 2 приглашаются Саконев, Москва, и Шканев Сергей, Самара. Приготовиться женщины
62 килограмма, Чекалина Анастасия, Татарстан, и Мазитова Айлина, Татарстан. Красный синий кимоно, голова Каценко Бадан. Досрочную победу одержал Саконев, Москва. На ковер приглашаются женщины 52 килограмма. Чекалина Анастасия, Татарстан. Павлов спортсмен в белом кимоно. И Мазитова Айлина, Татарстан. Приготовятся мужчины 71 килограмм. Рахимов и Вахидов Халид, Тверь. Итак, Чекалина Анастасия, Татарстан. И Мазитова Айлина, Татарстан. Досрочную победу одержала Мазитова Айлина, Татарстан. Победу чистым броском Смена одержал судей. Гадоев Умиджон. Смену судей. На ковер номер 2 приглашаются Рахимов и Вахидов Халид, Тверь. Приготовиться Ахмадов, Ульянов и Ибатов Тимур, Татарстан. На первый ковер называется женщина 70 килограмм, Очилова Инота, Задворного Ксения. Спортсмен в белом кимоно, Очилова Инота, Итак, имя Рахимов, Задворного Ксения.
победу одерживает Задворнова Ксения. Вызывается Зинатуллина Марьяна, Татарстан, Училова Хадижа, Татарстан. Зинатуллина Марьяна, Училова Хадижа. На первом татаме приготовиться мужчине 78 килограмм. Лазецкий Кирилл, Жаборов Шотмон. Чистым броском победу одержала Училова Хадижа, Татарстан. Мужчины 78 килограмм. Лазецкий Кирилл, Самара, Джаборов Шотмон, Красноярск. Повторно вызывается Джаборов Шотмон. Весовая категория 78 килограмм мужчины. Лазецкий Кирилл, Самара, Жаборов Шотмон, Красноярск. Приготовиться Рамазанов, Хуснудинов Раис.
татами номер 1 приготовится Рамазанов Миродамин, Хуснудинов Раис. Замечание Дэн Киманов. В этой встрече победил Вахидов Халид, Тверь. На ковер приглашаются Ахмадов, Ульянов и Ибатов, Татарстан. Приготовиться Лахтев, Татарстан, и Ларюков, Татарстан. Смену судейские коллеги. Ахмадов, Ульянов. Ахмадов, Ульянов и Ипатов, Татарстан. Победу одержал Заборов, Шодмон, Красноярск. Вызывается на первый ковер Рамазанов, Миродамин, Хуснудинов Раис. من باوری دارم که اینجا نبرد نوبتی رو خواهیم دید. نبرد نوبتی میان پهلوان Приготовиться Сумеров, Тверь, Чекали, Татарстан. Рамазанов Миродамин, Хуснудинов Раис. دوستان عزیز، اکنون اینجا میرزالجمیل رمضانов پهلوانی که حالا یک تگ سبز به بر کرده است، با تخلص عزیز او را ما میشناسیم، با یک تگ سبز بر مقابل رقیبش گوشتین را آغاز کردند. اینجا بجز از پهلوانان روسیه، چون مسابقات کشاد روسیه یا چمپیونات کشاد روسیه است، دو پهلوان نامدار ما، هم میرزالجمیل رمضانov هم حقنظر نظرov گوشتین میگیرن. حالا اکنون میرویم به نبرد میرزالجمیل رمضانov مقابل رقیب چگونه هنرنمایی خواهد کرد. این نبرد شروع شده است و اولین حالتهای دست به بر کردن این دو پهلوان را نشان میدهد. حالتی با هم آمدن هایی که نتیجه نداده است. میرزالجمیل رمضانov با گوشتین دور دراز میگیرند و داور من میکند و کمفعالی رمضانov و رقیب او را میبیند، به هر دو آگاهی میدهد. حالت کمربند داشتند، بسیار حالت مشکل و حالت بسیار خطرناک برای هر دو پهلوان محسوب می شود. ببینید گوشتین آنها در دوره های اول آنها را از مرکز میدان بیرون می سازد. اولین پرتاب یا هجوم رمضانov رقیب را اندکی پهلوتر آورد، ولی پرتاب هیچ نتیجه نداده است. عزیز پهلوان یک تک سبز پوشیده اینجا چو گوشتین را نشان خواهند داد. حالا هر دو آرامانه گوشتین میگیرند، باید گوشتین خوب نشان دهند، چه عزیز
چه رقیبی او. در این نبرد کسی از این پهلوانان موفق نگردیده است. یک مرتبه هجوم از جانب عزیز یا همون میرزا جمیل رمضانов پهلوان یک تک سبز بود ولی نتیجه دوباره حالا اکنون کمربند دریافت کرده است عزیز. شاید برای اجرای اصول برای کمر داشتن و رقیب را آوردن حلال است. این پرتاب حلال بود. اولین برد عزیز میرزا جمیل رمضانov در مسابقات کشاده روسیه او را موفق گردانید. حالا عزیز هنری که داشت ببینید بسیار هم حالت همون یک سالتوی خوب میبرد الان. Вот вы сейчас очень увидели очень хороший борьбу, как наш, скажем, земляк, мы скажем, как наш гость с Республики Казахстан, который, спасибо, что они приехали и показывают такие мастер-классы, как он выступил и в конце, как показал он сальто. И молодежи, детям, которые здесь сидят, смотрят, чтобы для них чтобы было интереснее, чтобы в дальнейшем наши дети, наши внуки, наши детишки, чтобы больше пошли в залах и занимались спортом. Да. Вот благодаря вот таким спортсменам, которые сегодня выступают. اکنون هم دیارانی عزیز رفته رفته پهلوانان جفت‌های تازه میبرند، پهلوانانی نو میبرند و این گشتینی یا چمپیونات کشاده روسیه اوید به گشتینگیری است. ما را همراه باشید. باز ما از هنر اقنظر نظرov و همچنین میرزا جمیل رمضانov و دیگر پهلوانان آشنایی پیدا خواهیم کرد. Татами номер 1 приготовится соперник Татарстан. Додарбеков, Татарстан. Замечание в синем кимоно. Замечание с красным и белым кимоно. Оценка полу в белом кимоно. Победу одержал Ибатов Тимур, Татарстан. Представителям команд прошу собраться возле входа, где спортсмены выходят на турнир. Представители команд, соберитесь, пожалуйста.
ковер номер 2. Лахтин Даниил, Татарстан. И Ларюков Дмитрий, Татарстан. Обоим борцам замечание за непосильное ведение борьбы. Второй ковер приготовится. Амонов Сайдамон, Москва. Абдуллоев, Чувашия. Досрочную победу одержал Лахтин Даниил, Татарстан. На ковер номер 2 приглашаются Амонов Сайдамон, Москва, и Абдуллоев, Чувашия. Смена судейской бригады. Ковер номер 2. Повторно приглашаются Амонов Сайдамон, Москва, и Абдуллоев, Чувашия. Приглашаются Амонов Сайдамон и Абдуллоев. Приготовиться. Ковер номер 2. Мужчины 86 килограммов. Назаров Гафарами и Шкалин Сергей. Досрочную победу одержал Амонов Сайдамон, Москва. На ковер номер 2 приглашаются мужчины 86 килограммов. Главный судья подойдет к ковру номер 1. Татами номер 1. На ковер номер 2 приглашаются Назаров Гафарами и Шканин Сергей, Самара. Главный судья соревнования, подойдите, пожалуйста, к татами номер 1. Назаров Гафарами, Татарстан.
темпо. Повторно ковер номер 2 приглашается Назаров Гафарами, Татарстан, и Шканин Сергей, Самара. Назаров Гафарами, Татарстан, ковер номер 2. Ввиду отсутствия спортсмена, победа присуждается Шкалину Сергею, Самара. Объявляется перерыв для торжественного открытия. Представители команд, обеспечьте явку спортсменов для парада. Представители команд.
Гелем номер 2 обслуживает судейская бригада. Лавунчаев Рустам Фахруддинович, судья международной категории. Рахимов Сарбон Адинабекович, судья международной категории. И Мазаев Александр Владимирович, судья международной категории. Судьи на первом татами. Ушаков Бахтафроз Бахтыбек, судья международной категории. Туйчиев Хайреддин, судья всероссийской категории. Авазов Шерали, судья всероссийской категории. Ковер номер 2 приглашаются Насреддинов Шамиль, Татарстан, Назаров Хакназар. Татами номер 2 приглашает Таджикистан. И приготовятся женщины 52 килограмма, Мазитова Айлина, Татарстан, и Руднева Елизавета, Татарстан. Татами номер 2 приглашается Каберник, Татарстан, Додарбеков, Татарстан. Ковер номер 2. Мужчины 86 килограмм. Приглашаются Насреддинов Шамиль, Татарстан, и Назаров Хакназар, Таджикистан. Каберник Дмитрий, Казань. Додарбеков Пирамидин, Казань. Насреддинов Шамиль, Татарстан, и Назаров Хакназар, Таджикистан. На первом татаме приготовятся мужчины плюс 86 килограмм.
этой схватке досрочно победил Назаров Хакназар, Таджикистан. На ковер приглашаются женщины 52 килограмма. Мазитова Айлина, Татарстан, и Руднева Елизавета, Татарстан. Обоим борцам замечание. Мазитова Айлина, Татарстан, и Руднева Елизавета, Татарстан. Приготовиться. Ковер номер 2. Мужчины 71 килограмм. Рахимов и Ипатов, Татарстан. Заполненный только судьи, которые заполнены. акнун меравем дӯстони азиз ба набарди пештарае ки миёни қайюм аст. ин паҳлавони тоҷиктабор бо ҳарифи хеш дар вазне ки мирзоҷамил рамазонов гӯштин мегирад он арнамоӣ дорад ва паҳлавони яктаги кабудпӯшида қаблан дар таҳти роҳбари шералӣ бозоров машварзӣ мекард ва ҳоло дар ин набардҳо то куҷо муборизааш хуб аст, мо инро вақт нишон медиҳад. бубинед рақиби ҳам бисёр муваффақ, бисёр ҳам шоиста гӯштин мегирад. ҳар навбате ки сари китф мешинад дар ин ҷо абдулқайюм ҳам аксуламалҳоро ба кор бурдани аст. бисёр ҳам ҳолатҳои ҷолиб. имрӯз паҳлавонони татаристон, паҳлавонони аз дигар минтақаҳои Россия омада мубориза мебаранд, вале муборизаи хуб ва ҳолатҳои хубро ба кор бурдани ҳастанд. Досрочную победу одержала Мазитова Айлина, Татарстан. Оценка по дан синим кимоно. На ковер номер 2 приглашаются мужчины 71 килограмм. Рахимов и Ибатов, Тимур, Татарстан. Приготовиться. Ахмадов, Ульянов и Галимов, Булат, Татарстан. ҳамдиёрони азиз, дар ҳоле ки мо аз наварди бонувон ва мардон мегуфтем, дар ин ҷо яке аз устодони варзиши Россия, як ҳамватани мо ки муқими Россия аст, ин Динара Исмаилова аст ки падари ӯро мо хуб мешиносем ки дар Третье замечание спортсмена в синем кимоно. Победу одерживает соперник Дмитрий, Татарстан. Весовая категория плюс 86 килограмм мужчины.
Тимиргазин Надир. Тимиргазин Надир, Зиганшин Эмиль. Тимиргазин Надир, Самара. Зиганшин Эмиль, Татарстан. Замечание спортсмена в синем кимоно. Чистым броском победу одержал Тимиргазин Надир, Самара. Приглашается Симаков Данил, Самара, Мирумшоев Эмомали, Казань. Повторно вызывается Мирумшоев Эмомали, Казань. Татами номер 1. Досрочную победу одержал Ибатов Тимур, Татарстан. На первом татаме повторно вызывается Мирумшоев Эмомали, Казань. Ковер номер 2 приглашаются Ахмадов Ульянов и Галимов Булат, Татарстан. Приготовятся мужчины 86 килограммов Назаров Гафарами, Татарстан, и Назаров Хакназар, Таджикистан. Итак, Ахмадов Ульянов и Галимов Булат, Татарстан.
Участники кимоно переодеваем в раздевалке. Симаков Данил, Самара. Мируншоев, Имамали, Казань. Замечание спортсменов в синем кимоно. Победу чистым броском одержал Симаков Данил, Самара. Весовая категория 65 килограмм мужчины. Нурзода Ферзун, Исханов Рамзан, Татарстан. Готовится Шарипов, Олимов. На первый татами приглашается Нурзода Ферзун. Нурзода Ферзун, Исханов Рамазан. Сейчас время-то есть. Может, во время обеда иметь, да? У нас было официальное открытие, которое чуть-чуть перерыв был. Сейчас пока нет. Ладно. Ну, так в целом нормально, да? Прошлый град не был? Замечание за пассивное ведение борьбы. Спортсмену белому кимоно. Павлу, спортсмену в синем кимоно.
Алло. Победу одержал спортсмен в синем кимоно Исханов Рамзан, Татарстан. Приглашается Шарипов Олимов. Шарипов, Курбонахи, Тверь, Олимов, Олимджон, Казань. Шарипов, Курбонахи, Тверь, Олимов, Олимджон, Казань. Приготовиться Муминов, Суматуло, Тимухаев, Мали, Татарстан. Павлов, спортсмен в белом кимоно. Камбе, спортсмен в белом кимоно. В этой встрече победил Галимов Булат, Татарстан.
На ковер приглашаются мужчины 86 килограммов. Назаров Гафарами, Татарстан, и Назаров Хакназар, Таджикистан. Победу чистым броском одержал Шарипов. Приготовиться Насреддинов Шамиль, Татарстан, и Саконев, Москва. Татами номер 1 приглашается Муминов Сунатулло и Мухаев Малик, Татарстан. Ковер номер 2. Мужчины 86 килограммов. Приготовиться Мухаббатов, Масуми, Тверь, Гадоев, Умиджон, Москва. Муминов, Сунатулло и Мухаев, Малик, Татарстан. Ковер номер 2. Назаров Гафарами, Татарстан, и Назаров, Таджикистан. Назаров Гафарами где? Дадан спортсмен Учинов Кимано. Так. Ковер номер 2. Мужчины 86 килограммов. Приглашаются Назаров Гафарами, Татарстан, и Назаров Хакназар, Таджикистан. Ввиду отсутствия спортсмена победа присуждается Назарову Хакназару, Таджикистан. На ковер номер 2 приглашается Насреддинов Шамиль, Татарстан, и Саконев, Москва. Обоим борцам замечание. Итак, Насреддинов Шамиль, Татарстан, и Саконев, Москва. Ковер номер 2. Приготовиться мужчины 71 килограмм. Ибатов Тимур, Татарстан, и Галимов Булат, Татарстан. Дадан спортсмен Учинов Кимано.
Досрочную победу одержал Саконев, Москва. Ковер номер 2. Приглашаются мужчины 71 килограмм. Ибатов Тимур, Татарстан, Галимов Булат, Татарстан. Приготовиться Вахидов Халид, Тверь и Ахмадов, Ульяновск. Оценка по углу спортсменов 7 минут. Приготовиться Мухаббатов Гадоев. Перерыв 2 минуты. Чистым броском победу одержал Тимухаев Малик, Татарстан. Приглашается Мухаббатов Масуми, Гадоев Набиджон. Мухаббатов Масуми, Гадоев Набиджон.
регламента. Ну, давайте сразу девочек всех Победу чистым броском одержал Гадой Джон. Поехали. Мужчины, весовая категория плюс 86 килограмм. Ковер номер 2. Приглашаются женщины 70 килограмм. Ачипова Инабат, Татарстан, и Ачипова Хадижа, Татарстан. На первом татаме весовая категория плюс 86 килограмм. Тимиргазин, Надир, Самара, Мирумшоев, Эмумали, Казань. Ачилова Инабат, Татарстан. И Ачилова Хадижа, Татарстан. Ковер номер 2 приготовится Задворнова Ксения, Татарстан, и Гришина Людмила. Весовая категория плюс 86 килограмм, татами номер 1. Тимиргазин, Надир, Самара, Мирумшоев, Эмумали, Казань. Повторно приглашается на татами номер 1 Мирумшоев, Эмумали, Казань. Приготовиться татами номер 1 Зингашин Эмиль, Татарстан, Убайдов Каримдот, Тверь. В связи с неявкой спортсменов победа присуждается Тимиргазин Надир. Досрочную победу одержала Ачилова Хадижа.
ковер номер 2 приглашаются Задворнова Ксения и Гришина Людмила. Зиганшин Эмиль, Татарстан. Убайдов Кариндо, Тверь. Задорнова Ксения, Татарстан, и Гришина Людмила. Задорнова Ксения, Татарстан, и Гришина Людмила. Татами номер 1, весовая категория 78 килограмм. Приготовиться. Глазецкий Кирилл, Самара. Хуснуддинов Раиф, Татарстан. Замечание спортсмену в синем кимоно. Замечание спортсмену в белом кимоно. Досрочную победу одержала Задворнова Ксения, Татарстан. Победу чистым броском одержал Зиганшин Эмиль, Татарстан.
Весовая категория 78 килограмм мужчины. Лазерский Кирилл, Самара. Хуснудинов Раиф, Татарстан. Главного судью просим подойти. Глазевский Кирилл, Хуснудинов Раиф. Победу чистым броском одержал Глазевский Кирилл, Самара. Ничего не говорили по поводу бейчика? По поводу бейчика. Жаборов Шотмон, Рамазанов Мироджамин. Там номер 1. В данной Приготовиться схватке Соиров, Тверь, Додарбеков, Татарстан. в данной схватке чистую победу одержала Задворного Ксения, Татарстан. Мужчины 71 килограмм. На второй ковер приглашаются Ибатов Тимур, Татарстан, и Галимов Булат, Татарстан. Татами номер 1 повторно приглашается Рамазанов Мироджамин. Татами номер 1 Рамазанов Мироджамин повторно приглашается Ибатов Тимур и Галимов Булат. Оба Татарстан. Жаборов Шотмон, Красноярск, Рамазанов Мироджамин. Приготовиться татами номер 1 Соиров, Тверь, Додарбеков, Татарстан. устод ман баъдан ба суҳбат бармегардам. Ман маҷбур ҳастам дар ин ҷо як набарди хуби дигарро бубинем. Набарде аст ки паҳлавони мо акнун идома медиҳад барои рафтан ба қисматҳои дигар бо рақибаш ки аз Россия аст. ин набарди Мирзоҷамил Рамазонов бар муқобили рақиби россиягиаш ҳанӯз оғоз шудааст ва мо дуюмин бор мебинем, яъне бори аввал буд ки Мирзоҷамил Рамазонов буд. агар ин партов бисёр
خوب اوه ببینید حالا حالت کمربندی رو دریافت کردن است. مخلصان در اینجا برای کف میکوبند و رقیب هم از هجوم های میرزا جمیل رمضانوف بسیار حذر دارد. میتواند که هر لحظه حالت کمربندی رقیب را از آسمان بیارد. اینجا یک تگ سبز میرزا جمیل رمضانوف برای آغوش گرفتن رقیب آماده است و برای خوب نشان دادن گشتین ملی تاجیکی گشتینگیری. حالتهای زیبا که دو پهلوان ما آمدن، هم اغنظر نظرف و هم میرزا جمیل رمضانوف، دو پهلوانی که حالا در دوره های اول درخششون خوب است. ببینید حالتهای بسیار. حالا رقیب از کنار میبراید و این لحظه ها بسیار هم برای آنها هم دلیرانه و هم بسیار نازکانه است که میتواند هر لحظه یک اشتباه برای این جفت خطر بیارد. از این خاطر هر دو را گشتین میگیرند و همچنین بسیار اما برآمدن از مرکز میدان هم برآمدن از مرکز میدان همین با سود کار نخواهد بود. باید آنها در مرکز میدان هنر نمایی کنند و هر دو شایسته نبرد برند. رمضانوف حالا ببینید برای اجرا کردن اصول حرکت دارد. کمربند رقیب را دریافت میکند و این کمربند دریافت کردن او را باورد است. آفرین، این حلال است، حلال است. من باوری دارم که از این نبرد Конечно же, схватка очень впечатляющая. Чистым броском представитель Таджикистана одержал победу. آفرین، من باوری دارم که از این پرتاب همه حلاوت بردن. ببینید یکم سلطای خوب دارد که او این کار را اجرا میکند. عزیز حالا در پهلوی من بله نماینده رسمی فدراسیون گشتینگیری در روسیه امام نظر با شک فضول دارد. من از او خواهش میکردم که در پهلوی استاد نشیند و ادامه نبرد ما را برای شما شرح دهند. Приготовиться Чекалин, Татарстан. Всем ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Сейчас такой необычный формат у нас получится. Мы будем говорить на русском языке. Будем говорить на русском языке. Ага, сейчас микрофон настроили. Сейчас рядом со мной сидит заслуженный работник физической культуры Республики Татарстан, отличник физической культуры Республики Татарстан, тренер высшей категории. Это Исмаилов Фархот Усманович. Акай Фархот, салам алейкум еще раз. Салам алейкум, добрый день. Хайрли кун. Мы с вами виделись на мероприятии по выбору президента регионального отделения Республики Татарстан по борьбе гуштингири. Вообще в целом, как рассматриваете перспективу развития данного вида спорта? В первую очередь, конечно же, я хочу поблагодарить в лице правительства Республики Татарстан, в лице Министерства спорта Республики Татарстан за предоставленную возможность проведения открытого чемпионата гуштингири. И, конечно же, нельзя не сказать о организаторах, которые стояли у истоков этого такого зрелищного чемпионата. Я благодарен организаторам и, конечно же, желаю в добрый путь Федерации гуштингири России, чтобы подобные схватки такие объединяли
регионы Российской Федерации, Таджикистан, республику тоже, конечно же. Вот как все это красиво, успешно проходит. Данный турнир, мероприятие, я знаю, что оно проводится уже на протяжении 20 лет в памяти Ишакова Азама Назаровича. Впервые в России в 2001 году была организована первый турнир по данному виду спорта в городе Твери. И это такая тенденция и традиция пошла, что начали ее развивать дальше. Азам Назаровича не стало, и вот турнир начали в честь него. Сначала был он международный, получил статус, потому что ребята из разных стран выступали. И вот с открытием федерации, то есть с признанием Международной Федерации Гуштингири, решили открыть в регионах представительство. Поэтому мы считаем, что то, что мы с вами познакомились, это неспроста, ведь все знакомства от Всевышнего, и вы тоже можете развить этой федерации свою частичку. Да. В первой нашей встрече я сразу увидел вас энергичного, талантливого и как спортсмена, и как руководителя. Я уверенно могу сказать, что данный чемпионат, конечно же, вы стояли у истоков, и вы организатором являетесь. Конечно же, только доброго пути я желаю. И еще, поскольку я проживаю в 100 километрах от Казани, в Сабинском районе, я уверен, что глава Сабинского муниципального района Республики Татарстан Раис Нургалиевич Миниханов с удовольствием примет детский. Да, мы об этом говорили, да, вы нам предлагали. Да. И я полностью поддерживаю данную идею, потому что спорт нужно именно развивать с основ, с детей. И уже ребята многие взрослые стали, они, конечно, могут влиться, побороться, но когда ребенок получает, допустим, не просто кубок, медаль, да, а он получает какой-то ценный приз, для него это вдвойне приятнее. Конечно, мы обязательно, мы не только рассмотрим, мы приедем к вам, мы согласуем дату проведения мероприятия детского и обязательно включим его в календарный план. Да, сделаем его таким образом, чтобы он стал, допустим, как международный турнир, детский международный турнир. Почему бы нет? Как говорится в народе, его моли. В народе говорит, что если сердце тянет, душа тянет, ноги всегда приведут. Конечно. А сейчас, в настоящее время, очень много перелетов организовано самолетами. И я думаю, что и с Таджикистана прилетят ребята, и все регионы Российской Федерации активно примут участие. Условия в Сабинском районе очень хорошие. И по размещению, и по питанию, и... Я не был там в Сабинском районе, но только от вас слышу, да, только одни положительные эмоции, хорошие. Да. Оно так, я не льщу, оно действительно так. Вот если немножко сказать о настольном теннисе, вы позволите мне сказать? Да, конечно, конечно. Я как раз следующий вопрос хотел спросить, Спасибо. почему вы именно начали заниматься настольным теннисом, потому что обычно таджики, да, таджикистанцы любят борьбу, гуштингири, они же в этой теме постоянно, да. Вот именно мне это стало интересно, когда мне Мирали Джанбекович сказал, что у нас есть вот заслуженный тренер, у него дети являются мастерами спорта по настольному теннису. Я очень удивился. На самом деле, я горд, что среди наших земляков есть такие выдающиеся личности, как вы. Спасибо. Тем более, по-любому подготовили немалое количество спортсменов, которые выступают и за национальную сборную Республики Татарстан, и Таджикистана. Наверняка есть у вас ученики, по-любому. Вот хотелось бы, чтобы вы рассказали о своем пути. Как вы сюда, как с Таджикистана вы начинали, как вы сюда переехали. Вот очень интересно. Понял. Спасибо. Да. Мною было уже в Таджикистане подготовлено мастеров спорта, но ситуация так сложилась, что в 2009 году мы со спортсменами нашими приехали на мемориал Нургалича Миниханова. В 2009 году? В 2009 году, вот, именно в Сабинский район, где проходил 7-й мемориал памяти Нургали Минихановича Миниханова. И там мне, как тренеру, поступило предложение о сотрудничестве. Я принял, приехал со своими детьми, они спортсмены у меня в настольном теннисе. У меня пятеро, и все теннисисты.
все теннисисты, и главное, все мастера спорта. Трое из них мастера спорта России, двое из них мастера спорта Республики Таджикистан. И вот один из них раскрылся, он стал обладателем, победителем этого мемориала. Поступило предложение, мы в семье обсудили это все и прилетели в 2009 году. В 2011 году уже, в 2011 году в городе Казани проходило первенство Европы. Здесь В Казани. И вот Сади Исмаилов принес 2 бронзы. Одну бронзу принес в личном зачете и серебро в парном разряде. Это было ого. Тем самым он закрепился в сборной Российской Федерации, и до сегодняшнего дня он является топовым игроком сборной России. На всех международных соревнованиях участвует. Мой сын Саади, да. Он в 2019 году в Наполе, в Италии, в составе сборной России принес 2 медали на Всемирной универсиаде. И вот тогда Рустам Нургалиевич Миниханов, будучи президентом Республики Татарстан, удостоил меня звания заслуженного работника Республики Татарстан. Я и сегодня горжусь этим. И я ему вроде как будто бы и пообещал и заверил его, что сколько мне будет природой суждено, я посвящу себя подрастающему поколению, воспитанию детей, подростков, молодежи. А самая изюминка Эмомали в том, что уже поставив на все русла настольный теннис в Сабинском районе, уже у меня старший сын Хайом Исмаилов, будучи тоже тренером высшей категории, он закончил Казанский федеральный университет, спортфак. И сегодня он успешно и играет за Республику Татарстан, и тренирует, да. А дочка, она заканчивает университет спорта, вот Поволжскую академию спорта и туризма. А Сади, который наш чемпион, он в этом году закончил Поволжскую академию спорта и туризма. Теперь я уже спокоен, что я уже и кадры подготовил, 7 мастеров спорта подготовил и перешел на адаптивный спорт, что является, адаптивный спорт. У меня в сборной Республики Татарстан 17 спортсменов состоят, членов сборной России 7. Я тоже этим горжусь. Есть опорно-двигательного аппарата нарушения, есть лица интеллектуального нарушения. И самая изюминка Эмомали – это спортсмены с синдромом Дауна. Синдромом Дауна. У меня их 7. И одна из них, Ляйсан Зарипова, является серебряным призером чемпионата мира и бронзовым призером Европы. Сейчас мы готовимся к Турции. В Турции в 2024 году состоятся триссомные игры. Вот мы туда сейчас готовимся. То есть Республиканская федерация тенниса есть настольного, да? Который всячески оказывает содействие, да, продвигают эту идею. А вот скажите, пожалуйста, в Республике Татарстан вы вот предложили идею заняться адаптивным видом, ну, вот этим спортом, да? Или оно уже существовало? Оно существовало, да. На правительственном уровне смотрит, конечно, всячески поддерживается. Это надо отдать должное. Вот. А вот с синдромом Дауна спортсменов Минспорт России поддержал, вот буквально код вида спорта присвоили. Это
ну не ошибиться бы, это может быть 6 месяцев назад, 7 месяцев То назад. есть недавно Утвердили. совсем. Да, недавно совсем утвердили. Мы участвовали на чемпионате мира, на чемпионате Европы и в триссомных играх. Пока так, вот как фестивально. А сейчас уже утвердили код. И с успехом работаем. А самое главное, мы их достаем из 4 стен. Они не засиживаются там. Колясочники в том числе. У меня один колясочник, мастер спорта Раиль Галякберов. Он достойно представляет в 3 классе сборную России на всех международных соревнованиях. Спасибо. На самом деле очень горд, что есть такие люди, которые не только продвигают, да, вот, отечественный спорт на территории Республики Татарстан и Российской Федерации, но вы являетесь ярким примером и представителем таджикского народа, то, к чему необходимо молодым стремиться. Спасибо вам. Спасибо. Да. Спасибо. Я на самом деле очень горд, что я с вами познакомился. Я сразу увидел вас и понял, что я вот с этим человеком, у меня все получится. С вами можно идти в разведку. Спасибо. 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 Вот, если можно сейчас вот этой связки скажу несколько слов. Поскольку сегодня Саади представляет достойно Российскую Федерацию, является топовым игроком России, вот хотелось бы еще, как бы это правильно сказать, находясь на территории Российской Федерации в Республике Татарстан, развиваясь здесь, и, конечно же, с разрешения местных властей, чтобы Динара могла поднимать флаг Республики Таджикистан на международных форумах. Да, на международных форумах. Сейчас я живу этой идеей. А есть какие-то сподвижки или договоренности, допустим, с представителями Минспорта Республики Таджикистан? Не общались? Да, вот в 2023 году мы выезжали в город Кония, Турция, и там мы представляли Республику Таджикистан. Вот. Конечно, это была гордость для нас. А вот если говорить о протокольной встрече Рустама Нургалиевича Миниханова, находясь в городе Душанбе, с президентом Республики Таджикистан Эмомали Рахмоном, у них при встрече были оговорены моменты развития. И вот сегодняшнее мероприятие, вот это ответ на все вопросы, который приведет вот к этой дружбе. Я этим тоже горжусь сейчас. Я на самом деле очень рад, что вот татарская земля, она быстро увидела перспективу в развитии этого вида спорта, потому что любой национальный вид спорта — это прежде всего политика. Политика укрепления международных, межнациональных, межконфессиональных связей. Да. Конечно. Молодцы, да, вот Конечно. здесь то, что поддержали это. И знаете, я не думал, что такая отдача будет, да, вот прям с удовольствием скажешь, мы поддержим, давайте мы будем развивать. Вы сделали правильный выбор. Почему? Потому что Татарстан является и будет являться всегда лидером всех пилотных проектов. Да. Будь то в культуре, будь то в спорте. Я это с уверенностью говорю, потому что вот за те 14 лет моего пребывания в Республике Татарстан все это наглядно. И Всемирная универсиада 2013 года мне было доверено судейство. Я до сих пор горжусь. Мне было присвоено звание судьи международной категории. Это тоже успех таджика на территории Российской Федерации. Я думаю, таких немного у нас. Ну, это, впервые, конечно, очень сложно. Российской Федерации я вас только одного знаю. Это очень сложно, но мы идем. Мы идем. Я вот не могу, обращался, конечно, но пока еще живу надеждой, что, может быть, услышат. А чем? Сейчас поделюсь. Я в Сабинском районе бросил клич, опять-таки,
по итогам протокола между Рустамом Нургалиевичем Минихановым и президентом Республики Таджикистан Эмомали Рахмоновым в объединении проведения исламских игр солидарности. Да, я слышал о них. Вот только мы слышали, а вот Казань имеет все инфраструктуры, чтобы провести это. Вы хотите, чтобы здесь прошло? Да, ну, конечно отлично. же, Было бы, да. Казани вся инфраструктура. На 10 тысяч деревня универсиады, на 10 тысяч могут принять. Инфраструктура такая готовая. Но не знаю, куда достучаться, как достучаться. А было бы вот сегодня, когда там проходят боевые действия, было бы очень сплотить народы. Согласен. Не знаю, до кого достучаться. Ну дай бог, когда-нибудь это произойдет, я думаю. Будем надеяться, будем надеяться. Главный судья, подойдите к первому татами, пожалуйста. За неспортивное поведение представителя, участника можем снять самого спортсмена, уважаемые. Ведите себя достойно. Умейте проигрывать. За неспортивное участие представителя команды Шарифова снимается участник соревнования. Победу одержал Исханов, Татарстан. Приглашается Тимухаев, Гадоев. Дорогие зрители, это соревнование, это праздник. Ведите себя достойно. Если у кого какие-то есть вопросы, подойдите, поговорим. Вот видео здесь, видеообзор, все, видеоповтор. Не ведите себя как непонятно кто. Свои эмоции оставьте дома. Тимухаев Малик, Татарстан. Гадоев Умеджон, Москва.
Замечание спортсмена в синем кимоно за выход вперед. Пахлов спортсмен в белом кимоно. Самбес, участник в синем кимоно. Замечание спортсмену в синем кимоно, победа присуждается Тимухаеву Малику, Татарстан. Приглашается Тимиргазин Надир Самара Убайдов Карим до Тверь. Приготовиться Зиганшин Эмиль Татарстан Симаков Данил Самара. Повторно приглашается 86 килограмм плюс мужчины Тимиргазин Надир Самара Убайдов Карим до Тверь. Готовится Зиганшин Эмиль Татарстан Симаков Данил Самара.
Повторно приглашается Убайтов Каримдот Тверь. Весовая категория плюс 86 килограмм. В связи со снятием врачом Убайдова победа присуждается Тимиргазину Надиру, Самара. Зиганшин Эмиль, Татарстан, Симаков Данил, Самара. Приготовится весовая категория 78 килограмм мужчины. Глазецкий Кирилл, Самара, Рамазанов Миромеджин. Судья второго ковра, будьте добры. На ковер номер 2 приглашаются весовая категория женщины 70 килограммов. Гришина Людмила, Нижний Новгород, и Зинатулина Марьяна, Татарстан. Замечание спортсмена в синем кимоно. Бадан спортсмену в белом кимоно. Ковер номер 2 приготовится Очилова Хадижа, Татарстан, и Задворгова Ксения, Татарстан. На ковер приглашаются Гришина Людмила, Нижний Новгород, и Зинатулина Марьяна, Татарстан. Автомобиль Камри 696. Уберите, пожалуйста, машину. Машина мешает проезду. Автомобиль Камри белого цвета 696 госномер. Машина мешает проезду. Чистую победу одержала Гришина Людмила, Нижний Новгород.
На ковер номер 2 приглашается Очилова Хадижа, Татарстан, и Задворнова Ксения, Татарстан. Чистую победу в этой схватке одержала Задворнова Ксения, Татарстан. Замечание спортсмену в белом кимоно. Замечание спортсмена в синем кимоно. Замечание спортсмену в белом кимоно победа присуждается Симакову Данилу, Самара. Весовая категория 78 килограмм мужчины. Лазецкий Кирилл, Самара, Рамазанов, Действие Мироничи. бригады номер 2, подойдите, пожалуйста. Приготовиться Хуснудинов, Раиф, Татарстан, Джаборов, Шодмо, Красноярск. Замечание спортсменов синего. На ковер номер 2 приглашаются Вахидов Халид, Тверь, и Ларюков Дмитрий. Он кто? Татарстан. Полуфинальная встреча. Победу одержал чистым броском Рамазанов, Мироничи. Приглашается Хуснудинов, Татарстан, Джаборов, Красноярск. Приготовиться Соиров, Тверь, Каберник, Татарстан. Приготовиться на второй ковер для полуфинальной встречи Лахтин Даниил, Татарстан, и Ипатов Тимур, Татарстан. А сейчас встреча между Вахидовым Халидом, Тверь, и Ларюковым Дмитрием, Татарстан. Полуфинальная встреча.
Обоим замечания за пассивное ведение борьбы. Победу чистым броском одержал Джабуров, Красноярск. Соиров, Тверь, Коперник, Татарстан. Приготовиться Додарбеков, Татарстан, Чекалин, Татарстан. Чистую победу одержал Рюков Дмитрий, Татарстан. На ковер приглашаются Лахтин Даниил, Татарстан, и Батов Тимур, Татарстан. Полуфинальная встреча. Приготовиться татами номер 1 Додарбеков, Чекалин. Lucky.
Шури. Замечание спортсмена в белом кимоно. Время встречи на первом татаме. Победу одержал соперник Татарстан. Приглашается Додарбеков, Татарстан, Чекалин, Татарстан. Татами номер 1. او شامپیون او را بیرون. اکنون دوستانی عزیز میرویم با قسمت های نبرد نوبتی. عبدالقیوم اینجا گوشتین میگیرد پهلوانی که او هم تاجیک تبار است و در مسابقه های مختلف برآمد میکند و با این یک پهلو
ҳолати бисёр аҷиб буд. Паҳлӯ расиши аввалро паҳлӯ монданд. Оценка Паҳлӯ. ва ин партов бисёр олӣ буд. Бисёр олӣ буд ба хотире ки онара шоиста медурахшид ва партовро бубинед хеле олӣ мекунад. ин навбат ҳалол аст. партов ин навбати ҳалол буд ва хеле олӣ. Офарин. Чистым Астон Додарбеков, Татарстан. Весовая категория плюс 86 килограмм. Убайдов Харендор, Симаков Данил. Приготовиться. Додарбеков Абдулқайюм. Эмомали Зиганш Эмиль. дар ин ҷо бисёр ҳам олӣ ҳунарнамоӣ мекард ва партовташ ҳалол богузорӣ шуд. дӯстони азиз, аз ин набарди олӣ худ бисёр ҳам шоиста набарди мардони 71 килоа. инҷо лахтин Данил бар муқобили Тимур Ибатов имома дорад ва ҳамчунин мо мунтазир ҳастем то рақобатҳои навбатиро бубинем ва чигунагӣ ин ҳолатҳоро пайхас намоем. Повторно приглашается Убайдов, Симаков. Готовится Мирумшоев, Эмомали, Зиганшин Эмиль. вазнҳои боло ё сангин вазнҳо миёни ҳамдигар гӯштид мегиранд. дӯстони азиз, дар ин ҷо ҳоло акнун як Убайдов бо рақиби сангин вазни хиш дар вазни 98 боло. ҳоло гӯштин миёни ин паҳлавонон идома дорад ва сари китфи паҳлавонони қадбаланд бисёр ҳам бо шуку шаомад идома дорад ва меравем Судейская бригада второго ковра. Перерыв. барои сари шора гирифтан бисёр ҳам олӣ ҳукм мекард. азиз, акнун мо суҳбатҳои хешро идома медиҳем. Другой спортсмен в белом кимоно. ҳамдирони азиз, акнун идома медиҳем гузориши хешро аз чемпионати кушоди Россия оид ба гӯштингирӣ. Марат Гараев байси сармураббии мунтахаби Татаристон дар ин ҷо ҳузур дорад. Как старший тренер сборной Татаристан Марат Гараев. Еще раз добро пожаловать в наши гӯштингирӣ. А что вы думаете, как вам понравились это гӯштингирӣ и ваши ученики как стараются на этом чемпионате? Первый раз мы принимали участие на чемпионате Республики Татарстан. Мы первый раз как бы не знали вообще, что это такой вид спорта, но когда мы поборолись, мы поняли, что это такой же вид спорта, как и дзюдо, один в один. И после этого ребятам тоже понравилось, они решили тоже принять участие на чемпионате России. Так получилось, что перенесли в Казань. Как бы, но наши ребята целенаправленно готовились к этим соревнованиям.
потому что сейчас у нас по дзюдо нет таких важных стартов. И что хочу сказать про чемпионат республики. Зал был полный, я такой первый раз видел, чтобы в нашем зале столько было народу. Вот. Такая атмосфера, очень острая, яркая борьба, хорошая конкуренция. Приехала команда Таджикистана на чемпионате республики. Вот. Они внесли такой остроту. Вот. Ну, на данном чемпионате наши ребята довольно-таки тоже успешно борются. Вот сейчас в весовой категории до 65 килограммов вышли представители Татарстана Исханов Рамзан и Фаид Малик. Оба Татарстан. Оба Татарстан, да. И в весовой категории до 71 килограмма у нас Лахтин Данил и Лариков. Хорошо выступили сегодня? Они в финале. Да, в финале он уже, да? Да. И Лариков. Дали Лахтин. Лахтин. Мне понравилось, когда он выступил. Все отлично он исполнял все броски, это все видно. Да, очень подвижный. Мы были на сборах в июне месяце. Он является чемпионом Татарстана по дзюдо, по-моему? Неоднократно. Неоднократно. Да, неоднократно. Да. И также победитель Приволжского федерального округа. Ввиду отсутствия участника, победа присуждается Зиганшвили, Татарстан. А он с кем будет бороться в финале? С Лариковым Дмитрием, это тоже наш спортсмен, тоже мастер спорта. Кстати, он недавно, на той неделе буквально боролся на чемпионате мира по борьбе на поясах, вольный стиль. Он чемпион России. Там завоевал 5-е место. До этого вызывали спортсменам на схватку, он не вышел. Как это понять? С другим соперником выходит на основной выход. Дисквалификация. Или отводит. Одного вызова он не вышел. Это по правилам, кто опаздывает, значит дисквалификация. Это не спортивное поведение. Здесь правила мне нравятся. Есть дисквалификация за неспортивное поведение. То есть это дает возможность управлять спортсменами. Объявляйте следующий. Вот дзюдо это очень тоже строго в этом отношении. Сейчас мы ждем финальной поединки уже. То есть у вас тоже есть борьба, это борьба на поясах, это похоже на наши гуштингири. А как вы думаете, в чем отличается борьба на поясах от гуштингири? Ну, она отличается кардинально, потому что борьба на поясах изначально ставится стойка уже, ты берешь за пояс. То есть тебя загоняют в рамки, и ты здесь уже должен бороться. А здесь спортсмены борются за захват, то есть там борьбы за захват нет. А вы как думаете, это помогает ваши ребята, то есть борьба на поясах для исполнения все эти броски, которые мы сегодня видели? Конечно, помогает. Ну, есть спортсмены, которым это близко, у них техника, допустим, плотной борьбы, да, преобладает. Поэтому для них это лишний раз отработать приемы. Вот. Там у нас борьба на поясах есть два вида. Это классический стиль и вольный стиль. Мы выступаем в основном в вольном стиле. То есть это работа ногами, а в классическом стиле только броски через грудь. Да, только через грудь. Понятно. ҳамҷиёрони азиз, ёдрас мешавем бори дигар ки Марат Гараев ба ҳайси сармураббии мунтахаби Татаристон дар гӯштингирӣ аст ки дар паҳлӯи мо ва баъд аз чанд аз қисматҳои полуфинал ва финал сар мешавад. ман боварӣ дорам ки дар ин набардҳо паҳлавонони мо ҳамчунин паҳлавонони дигар манотиқи Россия гӯштинҳои хубро нишон медиҳанд. Ещё раз благодарим за интервью. Марат Гараев. Спасибо большое. Спасибо вам. ва ҳамҷиёрони азиз, мо мунтазир мешавем то дар ин ҷо рақобатҳои навбатиро бубинем ва аз он ҳаловат барем. хуб, ду хоҳару апа дар
то Европа имрӯз бисёр набардҳои хуб карданд ва чун мо дидем ки рақобатҳоро ин хоҳару апаки тоҷиктабор ҳастанд хеле намоиши зебо нишон доданд. Махсусан Хатича имрӯз бисёр ҳолатҳои хуб дошт, имконият барои пирӯзӣ дошт. Ман ҳоло ки дар паҳлӯи ман аст ҷавонтарин паҳлавоне ки имрӯз дар набардҳо мубориза бурд. Ман мехостам бо забони тоҷикӣ ба ӯ суол кунам ва ба русию ҷавоб медиҳад барои мо. Хатича, аз нигоҳи шумо имрӯз чӣ гуна буд баромад худ? Шодед аз баромади худ? Пожалуйста, представьте себя. Мне 15 лет. 15 сол дорад ҳамдиёрони азиз, 15 сола боное ки имрӯз миёни паҳлавонони шояд 20-25 то 30 сола баромад кард. Всего-то занимаюсь 2 года. Ну, большая цель на Олимпиаде взять свое золото. Хочу сказать спасибо своим тренерам, Кабер Николе Николаевне и Гараеву Марату Ринатовичу. Они очень хорошо готовят. Они тоже готовили нас в Куштангири, чтобы мы хорошо выступили. Но я немножко недовольна своей борьбой. Ну, первый раз поборолась среди женщин. Ну, для меня это опыт. Да. Набрала большой опыт и горжусь тем, что отборолась с женщинами, мастерами спорта, готова идти дальше, исправлять свои ошибки и дальше развиваться под дзюдо. Под дзюдо или под Куштангири? И по тому. ҳамдиёрони азиз, Хатича яке аз паҳлавононе буд ки имрӯз дар майдони Қазон Татаристон бисёр ҳолатҳои хуб дошт, имкониятҳо дошт барои баромадан, ҳамчунин бо апаи худ гӯштин гирифт. Ва ман боварӣ дорам ки ин рақобат ҳам барои ӯ як илҳоми тоза мебошад ва имрӯз ҳам дар гӯштини ҷудо ва ҳам дар гӯштини гӯштингирӣ ҳунари худро нишон медиҳад. Хуб, аз як оила 2 нафар шумо ба гӯштин машғулед? Ҳам апа, ҳам да. Ну да, мы в спорт пришли очень поздно, поэтому мы каждый раз пытаемся на тренировках догнать своих соперниц, прям пахаем, пашем, пытаемся. И, ну, спасибо хочу сказать своей сестре, потому что без нее вряд ли бы я смогла как-то развиваться в этом спорте, потому что есть у меня опора. Также она меня поддерживает, и я ее поддерживаю, пытаюсь как-то выводить двоих, потому что все говорят, что не получится, но мы в это верим, потому что у нас есть цель, к которой мы идем. Давайте расскажем о борьбе, которую с сестрой... Ну, борьба у нас была обычная, никто друг друга не жалел, победил сильнейший, потому что в спорте нет, ну, друзей или... Ну, на ковре мы были не сестры, чисто соперницы. Понятно. Хуб, ҳамдиёрони азиз, акнун мо мунтазир мешавем қисматҳои полфинал ва финалро ки дар ин ҷо мардон омодагӣ бибиранд. Спасибо, Хадижа. Ва лаҳзаи боқӣ мондааст то ин набардҳое ки мардон ва қисматҳои асосӣ оғоз мешаванд. Моро ҳамроҳ бошед, лаҳзаи таваққуф аст, бармегардем. Судьи первого ковра приступить к работе. Приглашается плюс 86 килограмм Тимиргази Надир, Симаков Данил. Судья Рахимов, Хушаков, Туйчиев, займите свое рабочее место.
Повторно приглашается весовая категория плюс 8. Судьи первого ковра, займите свои рабочие места. Плюс 86 килограмм. Тимиргази Надир, Симаков Данил. Тимиргази Надир, Самара, Симаков Данил вызываются на ковер плюс 86 килограмм. Ковер номер 2. Весовая категория мужчины 78 килограммов. Первая полуфинальная встреча. Приглашаются Рамазанов Мирочанин и Дадарбаков Карамиддин. Представитель города Самары, подойдите к главному судью. Тимиргази Надир, Симаков Данил приглашается на ковер. Судья Рахимов, займите свое рабочее место. Tamamlaş. Судьи, приступить к работе. Весовая категория плюс 86 килограмм. Тимиргази Надир, Симаков Данил.
Чистым броском победу одержал Тимиргази Надир, Самара. Технический перерыв на первом татаме.
Повторно приглашается Убайдов Каримдот. убайдов каримдод бар муқобили пирушоев эмомалик қазон. паҳлавонони сангинвазн убайдов каримзод бо пирушоев куштин мегиранд. پهلوی اول برای پیرونشویف. این دو پهلوانی که میان یکدیگر در وزن سنگین کشتی میگیرند. هیچ عمل میان این پهلوانان اجرا نشده است. اما گوشتین چون پیشتره با همون شوق و شورش ادامه دارند. سر کتفی پهلوان قد بلند نتیجه نمیدهد. این نبرد هنوز غالب را مقرر نکرده است. هیچ پهلوان میان آنها نمیتواند که در اینجا امکانیت اول را به دست بیارد. Оценка пота.
дар фосилаи наздик гӯштин, вале натиҷа намедиҳад. Вақтро бояд нигоҳ кард. ҳанӯзам гӯштини ду паҳлавони сангинвазн дуру дароз меравад. барои ҳарду паҳлавон ба хотири камфаъол буданашон огоҳӣ дода мешавад. ҳоло акнун шавқу рағбати онҳо зиёдтар мешавад. инҷо убайдов каримзод ғолиб баромад. Финалисты весовых категорий 65, 71 и 78, подойдите к столу главного судьи.
Финальные встречи начнутся через 10 минут на ковре номер 2. Вперед, наверное, вытащу, да, чуть-чуть? Потому что он будет закрывать. Нормально, в принципе, вот, я думаю. Откручиваю.
Судьи, занять свои рабочие места. Начинается финальный блок наших соревнований. На центральный ковер готовится финальная встреча, весовая категория 65 килограмм. Исханов Рамзан, Тимухаев Малик. Судьи, займите свои рабочие места. Раз. Судейская бригада ковра номер 2, займите свое рабочее место. Лаунчаев, Рахимов, Ушаков. На ковер номер 2 вызывается финальная встреча Исханов Рамазан, Тимухаев Малик. Оба представители Республики Татарстан. Весовая категория 65 килограмм. И после этой встречи приготовится финальная пара. Весовая категория 71 килограмм. Зарюков Дмитрий, Лахтин Даниил. Ковер, центральный ковер, финальная встреча. Исханов Рамзан, Тимухаев Малик.